Посмотри, как ярко солнце светит, облака по небу проплывают, чувствуешь, как нежно дует ветер В волосах твоих он играет, а ты идешь красивой походкой Твое кредо позитивно мыслить ты для всех прекрасная находка Ты ведешь здоровый образ жизни Я хочу тебе рассказать Это очень просто независимым стать Чтобы долго, красиво и здорово жить Ты должен первым делом себя изменить Одолев все вредные привычки Ты найдешь ко всем сердцам отмычку Знаешь это, это так несложно Стой, только захотите, и все возможно всегда пример для подражания И об этом все в округе знают По плечу любые испытания И ничто тебя не напрягает Если даже неприятности коснутся Только о хорошем твои мысли на тебя все готовы оглянуться. Ты ведешь здоровый образ жизни. Я хочу тебе рассказать, это очень просто, независимым стать, чтобы долго, красиво и здорово жить. Ты должен первым делом себя изменить. Одолев все вредные привычки, ты найдешь ко всем сердцам отмычку. Знаешь это? Это так несложно. Стоит только захотеть и все возможно. красиво и здорово жить Ты должен первым делом себя изменить Одолев все вредные привычки Ты найдешь ко всем сердцам отмычку Знаешь это, это так несложно Стой только захотеть и все возможно Я хочу тебе рассказать Это очень просто независимо стать да? Это, это так несложно. Стой только. сердцем отмычку Знаешь, это, это так несложно Стой только заходить и все возможно Ты всегда пример для подражания И об этом все в округе знают По плечу любые испытания И ничто тебя не напрягает Если даже неприятности коснутся Только о хорошем твои мысли на тебя всегда ты ведешь здоровый образ жизни Я хочу тебе рассказать Это очень просто независимым стать Чтобы долго, красиво и здорово Годину ми дуже багато говоримо про здоров'я, про шкодліві шкодливі звички. Але в цьому році ми ще не говорили про такі звички, як пияцтво, алкоголізм та наркомання. От сьогодні цим двом звичкам і буде прикрашено нашому каналу. Віна закрили? Практику, зроби свій вигляд: здоров'я чи примарна насолода. Задача сьогодні наша з вами ще раз подивитися, що таке здоровий спосіб життя, від чого залежить ваш здоровий спосіб життя. Ми будемо сьогодні дуже багато цифр і такого усного матеріалу, і буде дуже ви подивилися, що для вас буде дуже багато практичних завдань здоровий і до вас до яке спосіб. В життє, в спосіб. Поділяється дуже багато уваги. Чому? Тому що насамперед, от чомусь там, де не можна, да, от де не можна, чому людина так тягнеться, от там, де не можна, йому завжди є шкідливо і і, і що тоді відбувається з людина? Людина просто Тому таким чином хочеться, щоб ви використовуючи ті знання. Зробили вибір для себе в разу в хіром, Тому, вибір. Ось такий філософ Синека, може ви пригадуєте, він сказав, люди не помирають, вони вбивають себе самі. А Шекспір сказав, здоров'я, дорожче золота. А ще одна фраза людина керує звичкою а добродітне божевілля, сказав такий токсикомані, алкоголь не зривають викрадачем розуму. Про п'янки властивості спиртних виробів люди знали ще, ще близько 10 тисяч років тому. Але ті, хто відкрили спирт, напевно, були настільки вражені його надзвичайним властивством, що дали постійно назву – алкоголь сніжний, благородний, деякі алхіміки. Я його водяною водою і водою життя, оскільки людина у стані алкогольного сп'яніння ставала за село Але скоро прийшло розчарування. Вода життя, бо за життя жартувала між відомим. Відомості її удурманювала, а не сволота була несправжньою, а уявною. І тоді вчені та лікарі перейменувала алкоголю в округи, та переступила поріг століття біла смерть, наркоманія, яка продовжує забирати життя мільйони. Життя

Захотеть этого самое главное. Вот умничка, захотеть этого нужно, вот этого нужно захотеть, правильно, молодец. Керка солнце светит, облака по небу проплывают Чувствуешь, как нежно дует ветер В волосах твоих он играет А ты идешь красивой походкой Твою кредо позитивно мыслить Ты для всех прекрасная находка Ты ведешь здоровый образ жизни Я хочу тебе рассказать Это очень просто, не за чтобы долго, красиво и здорово жить, ты должен первым делом себя изменить, Одолев все вредные привычки, ты найдешь ко всем сердцам отмычку, знаешь это, это так несложно. Стой, только захотите, и все возможно. Ты всегда пример для подражания, И об этом все в округе знают плечу любые испытания И ничто тебя не напрягает Если даже неприятности коснутся Только о хорошем твои мысли На тебя все готовы оглянуться Ты ведешь здоровый образ жизни Я хочу тебе рассказать Это очень просто независимым стать Чтобы долго, красиво и здорово жить